Поставьте лайк-то, подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О, Александр Григорович. Вячеслав Чечесов. Да не, слушайте, подождите. Возможно, я ошибся. Да, Але... не. Александр Григорович. Батько ваш. Во, вижу президента Республики Беларусь. Угу. Что обсуждаем сегодня, Александр Григорович? Вы откуда сами я, Серкутская? Город Краматорск, Донецкая область. Угу. Меня Юрий Кличит, а вас? Степан зовут. Степа, понял. Я просто зашел, поставил в Украину. Хотел ну, общаюсь так с нормальными людьми, с, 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 которые адекватные, а с такими я не хочу. Просто вот ну, попадать, Ну, 50 на 50, если честно. А вот 50, которые самые нормальные в основном военные, или бывшие военные, или действующие. Они более такие рассудительные, более, как сказать, башка у них работает. А вот э, вторая половина, 50 процентов, ну, люди моего возраста, да, 60 плюс, они что-то не очень мне внушают это самое доверие, по крайней мере, по общению. Слушайте, на самом деле вы из России, вы общаетесь с украинцами, у украинцев ага. разное мнение. Вот, ну типа нужно понимать, да, что да, да, нужно, да, да, по да, нужно да, понимать, что украинцы воспринимают россиян как в. То чего? Реакция может быть разная. Кто там будет нормально общаться, как я, да? Кто будет вы пишите, Нет. Кто то будет и так далее? Это адекватная реакция на русский. Понятно. Вы пишете, нет? Нет, я записываю. Mm, понятно. Ну и как вы думаете? Э, что именно? Э, вот эта реакция. правильная или нет? Ну, слушайте, у моей бабушки с дедушками, которые родом из Черкасской области, я из Донецка. Mm -hmm. Вот. Mm -hmm. Когда Черкасская область во время Советского Союза у СССР была под нацистами, они также реагировали на нацистские. Негативные были отношения. Но. Сейчас-то есть возможность просто, не заходя к вам в Иркутск, если не ошибаюсь, да, пообщаться с вами онлайн. То есть вы сказать какое-то хм, какое свое мнение. Какое uh -huh. бы оно там не было, там негативное, позитивное uh -huh. и так далее. Это адекватная uh -huh. реакция. Uh -huh. И вы считаете, что это россии на Украину? Я вам скажу по-другому. Ко мне э, до 2000. В каком там коронавирус? В 2020-м начался или в 2021-м, не помню? 2019. 20, в 2020-м году начался этот карантин первый. До 2020 -го uh -huh. года, в последний раз в 2019 году летом, приезжали ко мне мои э, знакомые из России. Один из Санкт-Петербурга, второй десантник. Ой, он где-то там служил, я не знаю, на Дальнем Востоке. Вот. Я к ним нормально относился. До 2019 -го года до четырнадцатого года я к российским властям нормально относился, то есть я знал, что ко мне mm -hmm. приезжают друзья из России, типа мы с ними дружили, там у меня есть друзья, которые на украинском общаются, они понимали, вот, потому что мы ну, типа часто были в Украине. Запутал вас. До четырнадцатого года к ко всем относился нормально. Начиная с четырнадцатого года не к российским властям, начиная с 2022 -го года даже не к к моим друзьям и ко всем россиянам. Обосную почему. Потому что уже идет десятый год вот этой войны, уже начался одиннадцатый. Россияне так и не поняли. Причем здесь сама Россия и ее войска, которые у нас находятся начиная с 2014 -го года. Это во-первых. Во-вторых, другу десантнику лишь респектую за то, что он не пошел воевать. Но вот за месяц э, боевых действий в Киевской области под Гастомелем у него погиб... 20 его э, этих побратимов. Он сам где-то убежал и не воюет по сегодняшний день. Но публиковал все время в этом в Инстаграме, если знаете, социальная сеть. Все время фотографию и там какие-то там. Короче, публиковал то, что его друзья погибли. И пытаюсь понять, за что погиб по сегодняшний день у меня на Земле. Все. Да. Вопрос задан. Ага. А в каком году российская армия зашла на территорию Украины? В 2014 году. Где? Э, Донецкая область, Луганская область, а также Автономная республика Крым. Где они перешли границу? Э, в Донецкой области, Луганской и в Кирчи, которая граничит с материком Российской Федерации. Покажи, покажи хоть один видеосюжет, сюжет, да. где российская армия переходит. Вопросов само... нет. Да я вам... нет смотрите. Не... И так, где, так и где, где, вы, где вы видели российскую армию на территории Донецкой и Луганской? Я покажу области. вам почему нет. Я не покажу вам видео, как ваши войска переходят границу, но я покажу вам тот факт, тогда, что... Тогда, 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 в, каком, в каком это году было, в каком месяце и в каком числа? 24 августа 2014 года. Российские десантники, задержанные на Украине 24 августа. Родину. И, и, Украинская сторона оценила и это... Закрой, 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 это я видел 10 раз. А это, это... Это, это, это десантники, которые заблудили, заблудились, которые самая даже украина признала что да они попали случайно они сразу мы вернули Была... отвечу вам по помолчи. дальше что во первых не заблудились а целенаправленно заблудились. Присутствовали... они ушли в другую сторону э, на своих машинах. целенаправленно присутствовали на территории украины взяли участие в боевых действиях с 10 один а, они, они они были без боекомплекта Я закончу с 10 из боекомплекта здесь не сети один месяц кончу зачем вы перебиваете правда в глаза колет или что нет нет Тогда я закончу версия которую подтверждают украинские власти не заблудились от огр... невозможно заблудиться в 25 километрах от государственной границы и в этой и... в это же время взять участие в боевых действиях ведь их было 10 один десантировался в Ленинградской области в госпитале, а через неделю их обменяли 9 на 63, вот поэтому не нужно нести бред, что они заблудились. Я еще вам могу кор показать… Короче, кор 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 я понял тебя, 10 человек, еще есть Костромские, помолчи, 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 10 человек вооруженных сил России. На Украину 10 человек упали на разведчики попали, в... ФСБшники попали. Какие... В... Еще на, на территории куру. Ростовской области засудили водителя, который возил э, продукты а, питания. На территории один, Донец... 11 Донец... человек на территории... 11 человек на 11 человек не 11. Еще было 26. 11. Еще 26 Псковских. Два разведчика. 11 и, и 26, это будет 37. Еще, еще, 37. Несколько, еще несколько тысяч погибших, которым Путин давал звание Героя Российской Федерации. Это добровольцы. Добровольцы. Нет, это не добровольцы. это, регуля... Почему? Потому что это были, Почему? Потому что это были люди из военнослужащей, из регулярной армии Российской Федерации. Но получали награждение за, за какое-то участие в боевых действиях в 2014 и в 2015 году, где Российская Федерация официально не воевала в эти годы нигде. Но они почему-то погибли и получили звание Героя Российской Федерации. Поэтому, поэтому украинская власть до сих пор не может сказать, когда на Федерация 21 февраля 2014 года служба 20, безопасности 22 февраля служба безопасности Украины. Я же, я же вам отвечаю на ваш ответ вопрос. 21 февраля 2014 года служба безопасности Украины зафиксировала нарушение государственной границы в Крыму. Это Верховная Рада Украины. Верховная Рада Украины я, это официально закрепила. Если я вы откроете постановление Верховной Рады Украины, вы увидите, звук. когда звук, официально ваша русская на территории Украины. Все? Я закончил, да? М? Какой ты молодец а? Даже <плес> чай пьешь. Это вообще Ответь, ответь правду. Правду ответь. Отвечаем. Отвечаю вам по поводу вашего вброса, что 22 ага. февраля. Открываем постановление Верховной Рады Украины, которое зафиксировало акт России. Так, постой. Откро, от, открой постановление Верховной Рады в 2014 году, да. Да. когда она отстранила Яку... Януковича. Она открой, не пожалуйста. Она не отстраняла. Зачем ты, да. не отстраняла. Отстранял. От... что она сделала? Давай откроем, давай сейчас. Да. Давай. Что, что, что она сделала? При, признала его самоустранившийся Это разницы нет. Постанова Верховной Рады Украины. Mm -hmm. Mm -hmm. Открываем. Так. Mm -hmm. И читаем. Полностью читаем, а не mm -hmm. вступление. Угу. Враховывая, что президент Украины Виктор Янукович сам усунулся от выполнения конституционных полномочий. Стоп, стоп, помолчи, что помолчи. До конца кто, читаем, до конца, кто, кто, кто до конца читаем. Кто это постановил? До конца читаем. Кто? Верховная Рада Украины большинством кто голосов... Кто постановил? Она, она имеет Вер... право? Имеет, имеет право. Она имеет право. Имеет право, она имеет... Имеет имеет. право. большинством... Имеет. Ну, о, которые голосуют. О, а теперь это, я это дочитаю до конца. Выборная. Я до конца. В смысле до... выборная? Да читай. Даже выборная. Поэтому да. она. Дочитаю до конца, нет. чтобы ты услышал, потому что ты перебиваешь все время. Врачивающийся президент пошел, Украины пошел. Самую сунувшуюся вид в Конституции. Почему? Що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, виражаючи суверенну волю українського народу, Верховна Рада України постановляє. І от буде постановлення. Встановити, що президент України Віктор Янукович у неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Перше. Друге. Відповідно до пункту 7, частини 1 статті 81, 85 Конституції України призначити позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року. Віктор Янукович був президентом до 25 апреля 2014 года. 25 апреля в 2014 году український народ вийшов на вибори і. Выбрал нового президента. Relax. И здесь Верховная Рада не постановляет, что она устраняет Януковича. Именно. Верховная Рада не зависай. Верховная Рада не зависает. Рада не зависает. Верху... Где здесь Верховная Рада? Где здесь Верховная Рада? Завис... Ты слышишь меня или нет? Где Верховная Рада? Ты слышишь, а меня слышишь? Ты меня слышишь? Слышишь? Ты меня слышишь? Слышишь? Где Верховная Рада постановила, что она его устраняет? Какого числа? 20, э, 22 так, 22 февраля 2014. А как, э, какого числа подписали самосоглашение оппозиции Янукович? Э, давай, 21 -го. Давайте посмотрим. 21-го. Э, да ты сейчас сольешься. Не сольешься 21 февр февраля 2014 год. Сколько ему давалось времени? Э, слушай, сколько? Сейчас посмотрим. Читай, читай, ты читай, читай, Ч... молодой человек. Ч... Читай. Не... Первый пункт. Протягом 48 годин после подписания этой ГУДы будет она, принято она, и оприлюднено специальный за закон, который восстановит Конституции. Та успокойся, она, я, ж, я, читаю. я читаю. меньше, чем за 24 часа сняла. Я вот читаю. Именно. Незаконно. Я ж читаю. Что ты, ты, ты подкараешь? Я ж читаю. У, него не, не Давай я дочитаю до конца. Що ти подгадаєш? Читай. Жуй. Після підписання своє прийнято. О. Ну, тепер давайте більш детально розберемо те, про що дід говорив, і про те, про що він не захотів говорити, і втік. По перше, це постанова Верховної Ради України про самоусунення Віктора Януковича. От зазвичай росіяни читають лише ось ці слова. Але не читають про те, що саме Верховна Рада постановляє, тому що Верховна Рада постановляє своїм рішенням: по-перше, встановити, що президент України Янукович у неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Тут не йде річ про те, що Віктор Янукович залишив посаду президента України. Тут річ лише йде про те, що він не виконує свої конституційні обов'язки. От всі ми розуміємо. Хто здійснював тачу е президента України Януковича? Всі ми розуміємо, чому він в Росію переїхав, і всі ми розуміємо, розуміємо, чому він спершу поїхав в Крим. От і піде, і що вже в Криму відбувалося. От, окрім цього, росіяни, звичайно, що не звертають увагу до другого цього пункту на другий пункт за відповідно до сьомого пункту, сьомо, до пункту сьомого частини першої статті 85 конституції України призначити позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року. От тому, що е, вони не розуміють, що саме про що саме йде тут річ. Річ йде про те, що. У нас в українців були вибори, де ми вибирали президента України. От і в цей момент от, Віктор Янукович вже залишив е, свою посаду президента України. Коли ми вибрали нового президента, Росіяни, звичайно, що це не, не беруть е, не беруться під увагу. От. Окрім цього, дід посилався на договір між опозицією та е, Януковичем. Так от. Там є декілька пунктів, три найголовніших пункти, і всі інші там ідуть вже ці пункти про недоторкання до цих до поліцейських, до правоохоронних органів. Тобто. Янукович хотів зробити так, щоб люди, які займалися дестабілізацією ситуації на майдані, коли люди, наші люди, українці виходили, а правоохоронні органи, а також інші спецслужби, які були при Януковичі, були задіяні до дестабілізації, щоб вони несли за це відповідальність. Я не буду це читати, тому що воно в принципі не несе жодної якоїсь інформації до розмови з цим дідом, тому що ми до того не дійшли. Ми з ним закінчили саме на цих пунктах. Так, от тут написано. Що протягом 48 годин після підписання цієї угоди буде прийнято підписано й оприлюднено спеціальний закон, який відновить дію Конституції України 2004 року, зі змінами, внесеними до цього часу. Підписанти заявляють про намір створити коаліцію та сформувати уряд національної єдності протягом 10 днів після цього. Після цього так, от перший пункт був виконаний. От чому повинно було потрібно було повернути дію Конституції України? По-перше, що в 2010 році, коли Янукович е, прийшов до влади, от він за закритими дверима в Конституційному суді змінив форму правління. От так як у нас була раніша форма правління парламентсько президентська, тобто парламент мав набагато більше повноважень, чим президент України, Янукович це не сподобалося, і він вирішив взяти всю Україну під свій кулак, от, тобто під свою руку, змінивши спершу суд е, судей, от а потім уже з цими своїми друзями от змінивши. Конституцію України. Так от, навіщо сам він робив? Тому що в такому випадку лише він буде вирішувати, які закони будуть прийматися, який буде напрямок в Україні в Україні і так далі. Тобто, Верховна Рада України вона не могла не мала б жодних повноважень, таких, які, які б забороняли щось президенту. А натомість Янукович наоборот мав би ті повноваження, які забороняють Верховній Раді України приймати якісь закони. От. Так от. Тут якраз таки написано, що це повинно бути змінено, що і відбулося 21 лютого 2014 року, коли конституційною більшістю 386 депутатів проголосували за відновлення конституції України 2004 року. От де у нас наша конституція вернулась до парламентського президентської, і наш парламент, Верховна Рада України, мали на, на той момент, як і зараз, набагато більше повноважень, чим президент. Далі, конституційна реформа, що врівноважуватиме повноваження президента, уряду до парламенту, буде розпочата негайно і завершена у вересні 2014 року. Це в принципі відбувалося, тому що в нас була маленька конституційна реформа. Я б не сказав би, що вона була досить величезна. Так, як хотів, можливо, хтось, можливо, так хотів там Янукович і так далі. Натомість вона відбулася в тій формі, яка була. І третє, президентські вибори будуть проведені одразу після прийняття нової конституції України, але не пізніше грудня 2014 року буде прийнято нове виборче законодавство, а також сформовано, сформовано новий склад центральної виборчої комісії на пропорційній основі відповідно до правил ОБСІ і Вен... Венеціанської комісії. Так от. Так як цей договір підписувався до моменту, доки Янукович не почав цікати, звичайно, що тут була інформація про те, що вибори повинні були відбутися в грудні 2014 року. Але так як Янукович, в момент прийняття зміни форми правління з президентсько-парламентської на парламентсько-президентську, почав вже цікати, а підготовував він свою втечу за три дні до 21 числа, то. Вибори у нас, звичайно, відбулися в 2014 році. 25 травня, якщо не помиляюся, зараз вами подивимося. Так, 25 травня е відбулися вибори ось цією окремою постановою, якраз таки, в другому пункті. От чому росіяни не хочуть читати цей другий пункт, тому що цей другий пункт якраз і показує, коли у нас будуть вибори. Так от, чому це трапилося? Тому що е наш президент втік от, країною повинен хтось. Опікуватись, тобто нею повинен хтось далі продовжувати керувати. Внаслідок чого Турчинов, який окремою постановою Верховної Ради України отримав виконувача обов'язків президента України згідно Конституції України, виконував повноваження Януковича до 25 травня, розпочинаючи вже з 25 травня після виборів. Оці президентські повноваження вже почали переходити до Петра Порошенка. От також ці вибори були проведені відповідно до правил ОБСЄ і Венеціанської комісії, тому що у нас також на виборчій комісії були іноземні представники, які офіційно там знаходилися і офіційно констатували той факт, що вибори провелися і переміг Петро Порошенко. От от чому росіяни не хочуть до кінця читати і цей документ. І ось цей документ, тому що коли його повністю прочитаєш і розбереш, потім росіяни вже розуміють, що не все так добре, як показували по російських новинах. От тому знаєте, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.